Депрессия у сушки бывает невзначай, когда ее никто не пригласил на чай, и не налито в чашку парное молоко, и кажется варенье безумно далеко. Ей снится, что мышата затачивают зуб, а сушка убегает, взбирается на дуб и наливает чая и даже молока. Румянятся под солнцем блестящие бока. Такая вот у сушки нелегкая стезя. И скушать эту сушку ни капельки нельзя.